І ми переходимо до нашого сьогоднішнього гостя у студії. А це Костянтин Ільченко, військовослужбовець 34-го батальйону. Здравствуйте. <клес> Добрий день. Добридіни, доброго вечора. Ось власне 4 червня недавно відбулося нагородження від РНБО нагородами медаллю. І вас в тому числі Розповід... Скажіть, Розкажіть, будь ласка, як це було? Пріжніше, я хочу пусть опозданням, Ну, поздравить вас с Днем журналиста. Спасибо. Вот, и мне очень приятно, что сегодняшний лот это не тот лот, который был два года, три года назад. Вот, и вы большие молодцы. И у вас большое будущее. Относительно наград, ну, я постараюсь коротко. На самом деле, это серьезная награда для тех, кто... С оружием в руках отстаивать независимость нашей страны, непосредственно участвуют в боях. Вот, это медаль за участь в боях. Вот, поэтому э, мне посчастливилось быть в числе первых награжденных. Среди нас были защитники Донецкого аэропорта, тех, кто штурмовал Зайцева, это наш 34-й батальон. Авдеевка и так далее. Вот. Поэтому, ну, скажем, это не орден, подписанный президентом, это просто медаль. Вот. Но она говорит о причастности, нашей причастности вот, к войне и непосредственному участию в боях. А что она самая для вас особистого ртует? <как> э -э ну, понимаете, в условиях, когда идет война, а нам говорят, что это антитеррористическая операция, плюс и в этой связи государство не готово даже в, этой, в этом сегменте как бы правильно, адекватно реагировать. То есть вообще, чтобы вы понимали, в Украине нет боевых наград. То есть у нас есть масса наград за 10, 25 лет службы в войсках. А ребята приходят, 20-летние, на войну совершают подвиги и просто как бы обозначить, что это вот реально люди участвовали в боях, воевали, вот такого нет. А здесь впервые, вот за два года войны, вот РМБО взяла на контроль этот момент и учредили вот такую медаль. И вот приятно, что вот, вот эта, я надеюсь, медаль будет вручена всем участникам боевых действий. То есть не, не, не просто вот взагали участник АТО, а те немногие, которые реально принимали участие в боях. А сколько вообще человек было награждено и как проходило это награждение? Награждение проходило в Киеве, в Доме офицеров. Вот. В зале присутствовало ну, те, те люди, ребята, которые, которых нарождали, ну, порядка там около ста человек. Я вам скажу, это достаточно большое количество. То есть я впервые присутствовал на таком мероприятии, что как бы, вот столько людей. Причем, э, как э, выступали, там свободный микрофон был, э, то есть вот, выходили киборги э, вот, и говорили о том, что вот есть ордена, есть какие-то там другие награды, но вот эта медалька она дороже всего, потому что вот она несет в себе вот эту энергию воина. А в если она потому что лишь она настает в энергетику, или потому что она вот означающая, такая значущая? Ну, понимаете, для любого человека, который участвовал в бою, который, мимо которого пролетали. И Пули, кстати, не свистят, если рядом они так тявкают. Вот. То, есть, то, конечно же, вот гибель тех ребят, которые принесли себя в жертву на твоих глазах вот, ради Украины, ради ее свободы, вот как раз вот это и заложено в этой медали, то есть в этом слогане очень коротком за участь в боях. То есть не надо никаких слов там, пашаны или еще чего-то. Вот это конкретная вещь. А это были нагороджены люди, которые, на жаль, посмертно нагороджены? <coughs> в этот раз не были, но привезли ребята из госпиталя, то есть заходили, помогали подниматься, спускаться, вот, вот, это было. Насколько я понимаю, медаль, ну, полное ее название, медаль за участие в боях, так? Да, за участие в боях. А в каких боях участвовали вы? Значит, с, с, это Зайцево, то есть с момента, это и конец июня прошлого года, вот, и до сентября, то есть там уникальность этой операции заключалась в том, что вопреки как бы, решению главнокомандования, вот, наш батальон выдвинулся вперед и разработана была операция когда мы зашли настолько внезапно зайца в общем э, э, вот, наше присутствие первое там было без потерь вот, э, просто мы э, закрепились там а дальше уже э, до 1 сентября до вот такого официального перемирия мы продвигались вперед и ежедневные бои вот я командир разведательного, отделения, то есть задачи боевые, вот, плюс выполняли роль штурмовиков, то есть, ну, это бой. То есть это, то есть, и даже после сентября, вот, это как насмешка. Вот то, о чем говорили выше, Минские соглашения, как бы не мы попросились, это попросилась та сторона, давайте прекратим, и тут как раз Минские соглашения новые. Вот. Ежедневно практически, еженочно практически бои. Причем бои вот такие подлого характера, то есть с применением э, калибра очень серьезных, а потом э, после артподготовки попытки провести так. То есть, но ну, при этом, как правило, они начинались э, где-то с часов, по-разному, в 9, в 11, заканчивались в 4-5 утра. Вы прошли такой досить долгий шлях, а есть у вас еще какие-то нагороды, это вот было первое? <клес> да, у меня э, немного нагород, вот как раз э, за, э, за, за определенный период как раз вот участие в этой операции. Я награжден министром обороны, знаком Пашаны. Вот. И э, от, э, ну, это уже вот, главное управление разведки. Это за мое участие в 2014 году на оккупированной территории как координатора вот этих групп, которые занимались сбором информации. А в каких еще боях вы участвовали? То есть под Зайцево и... И вот у нас в январе, да, в январе 16 -го года наш батальон в срочном порядке перебросили в Дзержинск. То есть там очень такая была критическая обстановка. Вот это уже прям предместье Горловки, просто из пулеметного гнезда видно, первые кварталы Горловки, вот там да, там тоже тонкое место, вот, и там шахта Южная, это как бы легендарное место для многих. Так вот, вы сказали про то, что в 2014 году вы, власне, были на той территории, на неокупованной, вы там проводили... Ну, здесь, здесь уж так традиционно получилось, что не, не только я, вот, в апреле 2014 года я даже сам не ожидал. Очень много луганчан встало, как бы поддержало идею непринятия вот этого русского мира. И в то время уже, когда СБУ было захвачено, мы проводили акции за Единую Украину, там, нас избивали, там, сражались и так далее. Вот под памятником Шевченко в центре э, Луганска э, мы э, записали три сотни. Вот за один из таких митингов э, три сотни добровольцев э, для Луганской самообороны. Другое дело, что потом новая власть нас всех предала, и мы оказались вот в вот такой ситуации, когда Тимур Ю, Юлдашев был э, в подвале СБУ, э, Сашу Решетняка расстреляли, вот, э, многие претерпели серьезное преследование. Вот, ну, после этого вот как бы, тогда уже по Пошла уже структуризация какая-то, ну и тогда уже была связь с главным управлением разведки. И мы очень плодотворно там работали. Ну и, собственно, вы э, с початку, так, с початку да. антитеррористической операции, вы принимали активную участь. А я, я, яка на разе вот, установка? <клес> установка для вооруженных сил. Ну, в обстановка, яка, а яка... Как ну, какая-то все... ситуация у ну, вас ну, Понимаете, я... здесь... Э... Э... Вот подмена понятий. Если бы не было подмены понятий, и войну назвали войной, и, соответственно, юридически мы к этому относились так, как к войне, конечно бы все поменялось. А у нас получается шаг вперед, два шага назад. То есть ну, такие маразматические приказы бывают, которые заканчиваются жертвами. Представьте, в Афганистане 10 лет война была, там 12 тысяч погибло. Сегодня уже официальные данные, РМБО о том, что за этот период погибло 10 тысяч человек. Это официальные. Мы понимаем, что происходило в Дебальцево, сколько там количество численность, и, и никто вопросов не поднимает. Мы знаем, насколько переполнены до сих пор морги телами, не обозначившимися. То есть э, вот, э, идет реальная война. Поэтому э, что будет? С, с учетом того, что как бы идет вот такой оболванивание общественного мнения, да, изнасилование общественного мнения в плане этой операции, плюс попытки вот о том, о чем говорил эксперт, значит дать амнистии, дать провести выборы, э, о, нарушая уже в том числе уже даже вот эти позорные минские соглашения, где четко написано, что проведение выборов может быть только лишь в условиях выхода российских войск прихода украинской армии на те, границу украинскую. Ну вот, и тогда уже как бы вот можно говорить о чем-то. Я сам с, с города Свердловска, мой город оккупирован, я ни в коем случае не виню тех, кто там остался. Это несчастные люди. Кто-то, может быть, скажем, заблудился где-то да, в своем ментале. Вот, но, тем не менее, это украинцы. И они имеют свою точку зрения но мы говорим о тех кто с оружием в руках встал против украинского народа и вот и когда нам говорят о том что да нет вот уже как бы там савченко выступает вообще как бы как уже террористов называет депутатами на уровне там каких-то э, статуса депутатов с ними разговаривать сегодня там призывы идут о том что э, приедет полицейская миссия ОБСЕ, и уже не нужно выводить российские Войска уже в принципе этой миссии достаточно для того, чтобы дать амнистию и провести выборы. Тогда там в окопах мы задаем вопрос, а кто мы тогда после этого? Тогда если они законопослушные граждане, тогда мы преступники, те, кто защищает Украину. И потом, как я вернусь в свой родной город Свердловск? где те люди, которые кричали, там Путин, заходи сюда, и они будут также сидеть в депутатах местных советов и, опять же, вот творить эти вещи. Поэтому то вот эта инициатива Порошенко, я говорю откровенно, я всегда говорю правду, то, то, то что вот здесь находится рядом с сердцем, то есть вот этот путь э, полицейская миссия в э, он ведет к реальной гражданской войне. Потому что по-другому не будет. Не можем не спросить вас, как человека, который лично участвовал в боевых действиях, всего ли хватает сейчас украинской армии? <как> украинской армии всего хватает. Да, вот даже при всем том безалаберном отношении к вооруженным силам, то есть вот если посмотреть тех, кто стоят на второй, на третьей линии, мы видим, у них все есть. У нас нет ничего, мы за свой счет машины покупаем, но у нас есть дух, у нас есть оружие, у нас есть боеприпасы, этого нам достаточно вот, для того, чтобы победоносно дойти до границ с Россией. Вопрос в другом, у нас нет национально озабоченных лидеров. Вот это проблема. И ну, нация, которая не воюет, она обречена на рабство. Это не я сказал, Черчилль сказал. Ну, властно, мы... Не нація, яка на рабство зречена. Ми дякуємо вам за те, що ви були з нами і поговорили про ситуацію, яка є і наразі, і про ваші нагороди, адже ви дійсно один з тих людей, які захищали нашу країну від російської агресії, зі зброєю в руках. Ми, ми власне, раді, що таким людям дають і нагороди на такому високому державному рівні. Спасибо за приглашення. Спасибо, що прийшли.